Только представь, квартира-студия за один материнский капитал. А что, так можно было? Да, так можно было в далеком 2017 году. А сейчас на материнский капитал вы даже не сможете купить парковочное место. Ну или, по крайней мере, не везде. Поэтому успевайте в последний вагон. Сейчас еще можно использовать материнский капитал как первоначальный взнос. Без добавления наличных можно приобрести квартиру в хорошем современном доме с ремонтом и сдавать ее в аренду. Платежи за аренду будут покрывать вашу ипотеку, а ваш ребенок на будущее будет обеспечен квартирой. Есть и второй вариант. Можно подождать, пока инфляция сожрет ваш материнский капитал и потом использовать его в качестве первоначального взноса для приобретения кладовки. А можешь мне написать, я проведу сделку, открою ипотеку, подберу варианты абсолютно, кстати, бесплатно. Вот вам еще котик варианту для хорошего настроения. Всех обнимаю. Пока-пока.